Привет, вы на канале магазина Android 55 mi55.ru. Мы распаковали только что смартфон Redmi Note 9 Pro и обнаружили в комплекте новый блок питания 30-ваттный, даже не 30, а 33-ваттный, как пишет Xiaomi, модель MDI 11EZ с евровилкой, и решили его сразу же проверить, пока идет загрузка видео про распаковку на канал. Посмотрим, что же за адаптер идет в комплекте. Мы его будем проверять сразу в режиме Quick Charge 3.0. Попробуем. Да, вот индикатор, видите, моргает. Соответствующий на нашей нагрузочной вилке Quick Charge 3.0. Соответственно, на тестере, через который мы подключили, можно увидеть сейчас показания 10 вольт, 2,95 ампера. Это 30, в правом верхнем углу 30 ватт, 31 ватт даже, по их мнению. Нет, 30 ватт, 29. Немножечко меняются в процессе характеристики. Так. Сейчас я попробую подобрать угол. Вот 2,96. Мощность сейчас в данный момент 29 ватт. 9,9 вольта. Напряжение добавить невозможно. На 10 вольтах отдает 2,8, то есть по факту это вообще 28 ватт. И по этому прибору, поэтому чуть больше 10,5 вольт. Давайте попробуем добавить. Не добавляется. Увеличивается ток, а напряжение просаживается. Давайте найдем максимум, который можно закачать. Сейчас вот 29 ватт. Я добавляю. Мощность не растет. Вот произошла. Сработала защита. Это напряжение снизилось до 9 вольт практически. Ток 3,2 ампера. Ну, то есть вот такой вот максимум. На самом деле характеристики для данного экземпляра оказались завышенные немножко. Мы сегодня же проверяли аналогичный адаптер, который шел с Redmi, с Mi Note 10 Lite. И у него характеристики точно такие же, хотя модель называется по-другому, и на ней написано 30 ватт. Я так думаю, что это, возможно, одно и то же, просто немножко по-разному маркировано. Может быть, сюда что-то добавили, надеялись, что будет результат получше, но получше результат не получился. Давайте еще раз посмотрим на маркировку. Так, здесь у нас написано, что на 11 вольтах, ага, вот в чем подвох-то, на 11 вольтах 3 ампера, а 11 вольт он нам не выдал. И как эти 11 вольт получить, непонятно. Вполне вероятно, этот адаптер умеет выдавать что-то, что не умеет сделать наша вилка. Вот. И чтобы снять максимум с этого адаптера, нужно его ввести вот в этот 11-вольтовый режим. В других режимах, как видите, такой большой мощности нет, она чуть меньше, 27 ватт. А 27 ватт он точно выдает. Ну, значит, все должно быть по-честному, все по правде. На этом все. Смотрите другие наши видео.
про смартфоны, адаптеры, которые у нас есть, не оригинальные, в ассортименте. Пишите комментарии, подписывайтесь на канал. Всего вам хорошего. До свидания.